22 вересня у Дніпропетровську відбулась конференція партії відродження, яка затвердила 120 кандидатів депутата Дніпропетровської обласної ради. На кожне депутатське місце партія відродження висунула свого представника. Від міста жовті води в обласну раду від відродження ідуть Олена Малок та Неля Тарасьєва. А представив команду кандидатів обласний лідер Володимир Куцин. Ну вы видите, какая это сила. Я, к сожалению, не могу похвастаться, что я знаю пока еще всех лично, но многих я знаю. Со многими мы работали в разные годы, и в Амуржине, в районе, как сказал Анатолий Федорович, город Днепропетровский, город Днепропетровский, и, город, и, и в областной администрации Анатолий Федорович, и многие другие. И сегодня работаем в них. Конечно, с такой силой мы победим. Здесь собрались Представители промышленных предприятий, руководители, здесь лучшие работники медицины, здравоохранения, области, здесь педагоги, здесь руководители средних и высших учебных заведений, здесь все эти На обласній конференції партії відродження була представлена програма соціально-економічного розвитку Дніпропетровської області до 2020 року. Тому нам, як ніколи, сьогодні нужен план. Генеральний план, я сказав. І у нас з вами є такой план. Це план, який презентували генеральний план Возрождення України. План возрождення Дніпропетровської області. І так по кожному регіону. Поэтому, коллеги, я бы попросил все-таки поблагодарить наших коллег с Академии национальных наук. Что нам теперь необходимо? Нам необходимо вот эти рациональные, нормальные вещи переложить на человеческий язык и донести нашим избирателям. Почему я ведрочник? Почему я с партией ведрочник? Да потому что это партия созидателей, это партия конструктивная, и это партия, у которой действительно есть план. Ни заявления, ни декларации, ни какие-то там пиарные программы, а четкий генеральный фундаментальный план развития нашей страны. У програмі передбачено розвиток реального сектору економіки, передачу місцевим громадам більшої частини надходжень від усіх податків, надати право громадам розпоряджати корисними копалинами місцевого значення, підтримка невеликих фермерських господарств, створення єдиного фонду сільського розвитку. Провадження бюджетно-страхової медицини, провадження ранньої діагностики, робота мобільних медичних центрів на колесах і багато інших ініціатив. Конференція затвердила. Програму розвитку Дніпропетровщини до 2020 року на конференцію прибув голова партії відродження Віктор Бондар, який разом з дніпропетровськими лідерами дав прес-конференцію для журналістів. Далі пряма мова. Ми об'єднуємо людей, які люди реальних справ, люди, которые своими руками создают рабочие места, люди, которые строят огромные промышленные предприятия, развивают, приносят инвестиции в Украину, люди, которые представляют практически все регионы Украины, люди, которые сегодня объединяются в парламенте во фракцию под названием таким же самым «Возрождение». Это люди, которые практически 100% избраны в мажоритарных округах и которых поддерживает на сегодняшний день уже около 700 тысяч населения, то есть проголосовало за этих депутатов. И мы видим, что фракция начинает рост. Мы понимаем, что те люди, которые сейчас к нам приходят и обращаются в парламенте, дают нам э, надежду и перспективу, что к концу года у нас будет третья по численности фракция в парламенте. Мы ожидаем где-то 40-50 человек. Мы понимаем, что сегодня практически в 16 регионах Украины мы уже включились активно в политическую борьбу на местных выборах. Мы э, несем к людям основной месседж, что мы партия, которая в первую очередь говорит о экономическом возрождении Украины, о возрождении промышленного потенциала, о возрождении экспортного потенциала, о возрождении инвестиционного климата Украины о возрождении социальной и культурной сферы мы говорим о том, что мы люди, которые исповедуют мир, которые говорят о том, что Украина должна стать самой богатой, самой крепкой страной в центре Европы между Европой и Азией, которая должна занять свою уникальную нишу и не искать куда и к кому прибежать, а должна вырасти и стать очень богатейшей страной с огромным потенциалом. Украина имеет колоссальные ресурсы и материальные, и интеллектуальные, и находиться во второй сотне стран мира там, по рейтингу, насколько каждый гражданин Украины себя считает счастливым, но это просто недостойно нормальной жизни. Поэтому действительно мы реально собрали э, хороших специалистов во всех отраслях, и промышленности, медицины, э, директора школ, преподавателей вузов, технику представители агропромышленного комплекса, это те люди, которые сумели своей жизнью показать и доказать, что можно жить, можно нормально организовывать жизнь, а не просто не идти по течению. Для меня произошел тоже непростой момент выбора, почему я нахожусь сегодня здесь, почему я не нахожусь, например, со своими соратниками в партии «Укроп», потому что я выбрал путь, который ведет нас к созиданию. Сила, которая сегодня прикрылась шкурой под названием «Оппозиционный Бог». В моем понимании это именно те люди, которые довели нашу страну до состояния революции, экономического краха и фактически войны, а также потери территории. И вот сегодня их все больше на экранах телевизоров, они все смелее и активнее говорят о том, что при них было хорошо. И начинают снова дурить население, в том числе Днепропетровской области, о том, что вот вы отдайте за нас свои голоса, а мы и дальше будем делать то, что мы делали раньше. Та конфигурация власти, которая пришла после революции достоинства в Киеве, она делает определенные движения и называет это реформами, и, в общем-то, это действие достаточно правильное, но мы видим о том, что доверие к этим действиям у людей стремительно падает. Падает в силу возможно объективных, возможно, субъективных обстоятельств. И что получается? И на этом фоне растет очень большая активность правых и достаточно радикализированных э, слоев нашего общества. Данная формула говорит мне о том, что... Мы находимся в очень сложной ситуации с точки зрения перспектив и качества существования дальше украинского государства. Когда я думал, что нужно поддерживать патриотические силы, я, в общем-то, чувствовал себя достаточно комфортно, но я начал понимать о том, что поддержка конфронтации в обществе и в государственной системе может привести к тому, что мы этой конфронтации доиграемся до очень разрушительных последствий. Сегодня, может быть, какие-нибудь технологи скажут, что это не самая хорошо воспринимаемая людьми позиция, но я выбрал позицию тех людей, которые способны продолжать созидательный процесс в урагане хаоса управленческого хаоса, общественного хаоса, потому что это единственная точка компромисса. Это единственная цементирующая составляющая, которая, на котором до сегодняшнего дня держится государство, и оно должно удержаться именно на этой оси.